Палатка Снегирь 4Т Лонг. Накидка от мокрого дождя или там от снега. Еще что-то дополнительно продается. Размеры ее можете увидеть. Ну, для себя, кому интересно, там посмотрите в магазинах, все написано у них. На Рыбинском водохранилище стоим. Мороз где-то 20-ка. Ночевали, уже здесь 2 суток. Еще здесь будем завтра. Ну вот так вот на лима ловим. Значит, палатка вот так вот внутри. Она большая, мы троем. Вот сюда раскладушка ставится посередине, столик маленький убирается. И троем мы здесь ночуем. Вот это раскладушки двухметровые, где-то, наверное, 90 или 80 ширина. Полноценные 2 раскладухи стоят, и еще места посередине достаточно. Вот так вот мы здесь проживали. Значит, сейчас где-то показывает минус 14, на самом деле врет. Где-нибудь плюс 3 можно плюсовать. Где-то около 18, наверное, на улице, где-то может 20. Вот, в палатке плюс 17 показывает, но тоже открытая дверь. И вообще ночью было, вчера было 27 градусов, мы спали, у нас в палатке было 23. То есть мы тут в кофтах, в тапочках просто вот. Кулер, вытяжка воздуха, вытягивает воздух всяческий. Освещение, вот такая лента сделана на фишечки для провода, просто на леску они привязаны. Значит, идет к аккумулятору. Вот аккумулятор и с таким блоком. Вот такой блок очень удобно. Пропускаешь его, и идет к ней вот такой пульт, к этой ленте. И включается, она работает уже с пульта. И делается тише, тише и больше. Ну, короче, удобно очень. Тоже увидел где-то в ютубе освещение палаток. Прикольная штучка. Теплообменник Сибтермо с 3 кулерами сзади, которые у них самый мощный идет. Ну вообще нормально, достаточно для этой палатки. Вполне. Прямо здесь аккумулятор. От аккумулятора, значит, он распределитель на Гефест. Вот здесь готовим, а этим обогреваемся. То есть они друг от друга отдельно. И просто можно поставить, и подогревается, будет теплое стоять. Вот такого баллона нам на 2 суток хватило. Ну вот уже он догорает. Сейчас в 3 часа дня будет 2 суток ровно, как мы приехали. Ну как-то так. В принципе, кто думает покупать, не покупать Снегирь палатку. Хорошая палатка, уже не 1-й год выезжаем. И с комфортом здесь проводим время. Рыбачим на Рыбинском водохранилище Малога, где впадает в Рыбинку. Вот такой вот. Будем надью поджигать вечером. Такой улов на лим. Тут уже не знаю, килограмм 15, наверное, весит лима. Лес, красота.